Всем привет, ребят. Что-то там ля-ля-ля. Бах, камера выключена. Не вывозит камера, очень пауэрбанк воткнул. Рукавицу положил его. Ветрище, ребят, вообще конский. Я вот пришел. Ставлю камеру, начнем рыбачить. Там смотрю, справа от меня мужичок сидит, уже ловит понемножечку. Сегодня 21 января, так что ну вот, ребята, пока так. Еще мне бычок вот такой попался. Рогатый. Морда. 3 схода было. Царапок штук 5 было. Вот весь основной вон там полосой. Ну, скажу потихонечку. Но камера замерзает, блин. Я хотел еще чай попить. Вот до сих пор, как пришел, сколько, полчаса уже сижу, чай никак не могу попить, надо чай хлебнуть. Ой, даже термос замерз, ребята. Ладно, сейчас будем что-то думать. Еле открутил чай с медом. Да, ребят, позже блесна покажу. Здесь у меня 3 блесны, они с нитками. Розовая, лимонного цвета и оранжевая. Ну вот на лимонного цвета вот нормально так царап и поклевки. Ну и розовый тоже поймал. И просто одна у меня без нитки. То есть как бы уже на все клюнула. Оп-оп. Еще все так царапнуло так хорошо. На одну, на вторую. Много царапок. Сходов тоже уже. Штук 7 сходов. Бабахнет, только начнешь. Все, сход. Ух
ты, вот, ребята, вот так вот. Вот сходы. Вот на лимонную ниточку вообще нормально. Вот описала на лимонную. Не получается, ребят, камеру поставить на штатив. Штатив он падает. Да и вообще батарея просто замерзает. Вообще махом. Вот 2 минуты поработает камера и все, отключается. И не включишь ты ее, пока вот не отогреешь батарею. Уже пауэрбанк включил. Тоже все равно не вывозит. Даже не знаю, какое видео получится, короткое, нет. Вообще получится оно или нет. Время начала первого. Рыбка так ловится по чуть-чуть. 1-2. Вот подход подойдет. 1-2. Много царапок. Ветер вообще конский. Так задувает, блин. Конкретно. Народ начал уже потихонечку разъезжаться. Но я еще не знаю, может до часа еще посижу. Там электричка у меня на 2:18. Как раз до берега час ходьбы. Ну, чуть больше. Вот, ребята, ветрище вообще задувает. Ну, рыбка сегодня так плоховасто ловится. В основном на зеленую нитку ловится. Здесь вот на крайнюю поставил тоже зеленую. Что-то не хочет. Сколько, 3 штуки поймал на нее. Глубину уже меняю, там поменьше, побольше. Не хочет. Рыбка не хочет ловиться толком. Так, говорю, 1-2 подходами. И все. Сошла, что ли? Сошла. Да, сошла. Первая поклевка, ребят. Минут 40 стою, вообще колом уже. Опять сход, да что такое, а? 2 раза подряд сход. Ветер, ребята, еще больше усилился. Не знаю, меня вообще там будет слышно, нет? Вообще конкретно, меня аж сдувает. Вот, ребята, лунки уже вот. Уже черпак еле пролазит. Не могу понять, поклевка что ли была. Вот такие вот улочки. Уже самосвал не пролазит. Кормушка. Да, вот такой вот морозец. Ветра бы не было. Вот с утра еще более-менее ветер как бы был. Не такой прям сильный. Ну вот после 11 вообще конкретный поднялся. Ух ты, сход.
Так, ну что, ребят, подведем итоги. Собрался я уже. Короче, блесенки. Сейчас покажу. Которые сегодня вообще ловила. Вот самое лучшее. Ловила сегодня вот эта вот блесенка. Вот где салатовая нитка, лимонная. Это коброчка. Белый низ, желтый верх. Зеленка, серебро. Ну и вот это вот тоже трехцветочка ловила. Сегодня с оранжевой ниточкой. Тоже такая более-менее нормально. Ну вот в основном самое большее вот на это вот сегодня выхватил. С нитками. В тот раз я был крайний раз без нитки, вот лучше ловилась. В этот раз здесь вот такая вот блесенка. Тоже серебро, зеленка. А здесь коро. Они желтые. Тоже зеленка, серебро. Что показалось, коро. Или мне просто так это отражение. Ну, блесенки все, кстати, нормально работали. Вот итог, ребят, навага 27 штук. Посчитал, 27 штук. Камера не вывозит. Но сегодня можно было в 11 домой уже двигаться. Ладно, ребят, не забывайте подписываться на канал, на инстаграм. Ну, кому понравилось такая рыбалочка, ставьте лайки. И все, всем ни хвоста, ни чешуи. Увидимся на рыбалке, ребят. Ветрище, огонь вообще дикие.